Всех приветствую. Здравствуйте. Не сильно мы опоздали, 6 минут. Я не знал, что будет президиум, я думал, будем как-то в таком более свободном формате. Но если вас это не смущает, то я присяду и мы начнем. Окей? Что? И так все близко. Не получилось. Да. Ну, я представлюсь, временно исполняющий обязанности главы Удмуртской республики Бричалов Александр Владимирович. Спасибо, что уделили время. Экономика, развитие экономики в Удмуртии – это однозначно приоритет в работе, потому что вот мы сегодня были в Болезино, ну и сейчас проехали с главой по тем объектам, которые мне в социальных сетях набросали здесь по дорогам и так далее. То есть вот эти текущие проблемы в сфере социалки, ЖКХ, здравоохранения, ветхого аварийного жилья, их, конечно же, придется, ими же будем жить каждый день и будем стараться решать, но мы все прекрасно понимаем, что для решения этих проблем нужны средства, помимо прочего ресурсов административных и так далее. Если вы хотя бы немножко знаете и касались темы бюджета Удмуртской республики, доходная часть, значит, вполне себе достойная, но, к сожалению, с доходами растут и расходы. Я не буду сейчас комментировать качество бюджетного процесса, но у нас у всех точно есть понимание, что у нас есть значительный перекос в сторону крупных налогоплательщиков. Это хорошо, что у нас есть Белкомнефть, Удмуртнефть, есть классные предприятия из военно-промышленного комплекса, но, наверное, наша задача будет более сделать дифференцированный, такой диверсифицированный и сбалансированную, значит, структуру экономики, уделять не меньшее внимание вот ВПК и крупным предприятиям, уделять даже больше внимания малому бизнесу, сельскому хозяйству и животноводству. Наверное, ничего нового не сказал. Я уверен, что, в общем-то, все чиновники, с кем вы встречались, говорили то же самое. Поэтому там расплескивался вот такими общими фразами я закончу и перейду к конкретике. Ну, первое, чего бы хотелось. У нас мы каждый день сейчас с моей командой стараемся как-то так прожить и сделать, чтобы, с одной стороны, улучшать инвестиционный климат и предпринимательский, с другой стороны, все, что есть в Удмуртии, продавать вовне. С этим у нас большие проблемы. Мы провели такие по фокус-группам исследования. Не все идентифицируют АК-47 и Удмуртию. В лучшем случае АК-47 и Ижевск. А некоторые даже говорили, ты в Ижевскую область уехал. Вот. На самом деле, и этому приятно удивлены. Да, я не представил, Александр Свинин, это мой советник, он руководитель проектного офиса. Проектный офис мой занимался всем, и бизнес-проектами, и проектами Общероссийского народного фронта, и Общественной палаты. Вот он такой, значит, проектный менеджер в самых разных направлениях. Сейчас мы расскажем, что мы будем делать. На самом деле мы были приятно удивлены, потому что много всего на достаточно высоком качестве есть в Удмуртии, что можно и в другие территории продвигать, и экспортировать. И я уверен, вы в самые ближайшие дни, ну, по крайней мере, до 26 мая, к Дню предпринимателя, уже увидите абсолютно конкретные шаги с нашей стороны. Первая такая заход инвесторов у нас будет 29 апреля на форуме «Спорт, туризм и отдых». Республика имеет огромные такие спортивные традиции, огромное количество людей, занимающихся спортом. Я проезжал на машине, холодно, еще и грязь.
а люди на велосипедах ездят. То есть я точно в Москве бы никто не вышел там кататься, а люди здесь, ну вот такая любовь, значит, к спорту. При этом в России в целом такой идет в геометрической прогрессии рост людей, занимающихся спортом. То есть вы сами понимаете, это огромный рынок. Огромный рынок. Это, ну, для примера, я занимаюсь триатлоном, наверное, уже в курсе вы, да, что это такое. Вот есть мировой бренд Ironman. Вот два американских парня, которые его придумали и капитализировали, продали его китайским предпринимателям за 1 миллиард евро. Это всего лишь триатлон. Это очень-очень-очень узкое такое, очень-очень мало людей в общем объеме им занимаются. Так вот, в Удмуртии при, значит, таких великих традициях 29 апреля не только форума юбилей Галины Кулаковой, практически нет ни одного старта, который был бы известен хотя бы в России. Ну вот, поверьте, я не знаю, в каких датах она, и мало того, люди, которые хотели организовать любительский биатлон, не нашли здесь поддержки и организовали в Подмосковье. Но сейчас мы с ними договорились, они из Удмуртии. У нас теперь будет любительский биатлон. Так вот, 29 числа там приезжает около 11 человек людей, которые готовы инвестировать в проведение профессиональных любительских стартов. Можем уже с уверенностью анонсировать, что у нас будет, ну, давайте с малого начнем, триатлонный старт и заплыв, значит, пруд Иш в середине июля. Причем это будет кубок. Это будет этап Кубка Евразии. Этап Кубка Евразии. То есть нам важно, чтобы мы делали какие-то продукты, выводя их на мировой рынок. Там я вижу улыбки, скептицизм, но поверьте мне, радостные улыбки. Да, я пробежал Байкальский ледовый марафон, очень сложная логистика, из Москвы 6 часов, потом надо доехать до Листвянки, не все попадают жить в Листвянки, на место старта в Танхой, ну то есть это целая история. Из 186 участников почти 100 это иностранцы. Это Венесуэла, Канада, Испания, и люди стоят в очереди. То есть запрос на классные старты, экстремальные, обычные, он очень высокий. Чтобы, ну, в общем, триатлонный старт раз. Мы близки к тому, что пока еще нет у нас точной определенности, что мы сделаем гонку героев, как минимум одну. У нас точно будет международный, я считаю, это дело чести, международный лыжный марафон имени Галины Кулаковой. И у нас будет наконец-то такой цивилизованный беговой забег в июле на 5, 10 и 21 километр. В дальнейшем мы сейчас разговариваем с концерном Калашникова о том, чтобы забронзировать беговые серию стартов по крупным городам Удмуртии и Ижевске АК-47. Вот что я упустил. Биатлон будет? Биатлон будет, да. Биатлон. И школа биатлона для любителей, и биатлонные старты в Удмуртии в разных. Это инвестиции. Чтобы вы знали экономику, Казанский марафон, ему 2 или 3 года? 3 года. В прошлом году участвовало 9 тысяч, 3 тысячи приехали не из Татарстана. По разным оценкам, около 20, эти 3 тысячи человек оставляют в бюджете города чистыми около 25 миллионов рублей. А организация классного старта такого уровня, она стоит до 7-8 миллионов рублей. Средний чек билета, дети бесплатно, там масса льготных, там до 1500, до 3000 рублей. Ну, то есть при небольших вложениях это достаточно серьезный бизнес. Это уже произойдет 29 апреля. Это о том, что мы сделали. Что еще мы сделали? Я назначил временно исполняющим обязанности представителя Удмуртской республики в Москве, это Михаил Хомич. Кто-то, может быть, знает, кто это, если нет, это представитель Сколково, школы менторов, ну, такой вполне состоявшийся человек, бизнес-инкубатор МГУ, я считаю, лучшего в стране. Его основная задача будет привлекать инвестиции в Удмуртию, в Глазов, в Глазовский район. Это второе наше действие из этого ряда. 26 апреля мы соберемся с бизнес-сообществом.
с лидерами бизнес-сообществ, практически всех, и определим некую дорожную карту до 26 мая, что нам нужно будет сделать. Итоговая наша цель. К середине июля мы хотим получить и представить России и миру карту возможностей Удмуртской республики. Возможности самые разные, начиная от инвестиций с 500 тысяч рублей до плюс бесконечности. И в этом смысле мы поговорили с главой, говорим сейчас с вами. Здесь, естественно, нужно ваше участие. Мы будем направлять сюда профессиональных консультантов, которые будут делать маркетинг территории, будем делать опросы предпринимателей, что мешает, что нужно сделать для того, чтобы вы развивались. На основе всех этих данных будем делать как раз эту карту возможностей. Сразу, предваряя вопрос о взаимодействии с правоохранительными и всякими контролирующими органами, у меня нет иллюзий здесь, что все будет гладко, идеально, но, по крайней мере, на следующей неделе мы будем встречаться с руководителями всех правоохранительных наших структур и, конечно же, договариваться о совместной работе по улучшению инвестиционного климата. Ну, понятно, по какой причине. То есть, к сожалению, а иногда к счастью, в силу закона, а иногда в силу желаний правоохранителей как-то влияют на бизнес, я так корректно скажу. Нам очень важно, чтобы различные проверяющие структуры, в общем-то, прониклись вот этим духом о том, что развитие без их участия, но со знаком плюс, оно, в общем-то, невозможно. Я не могу вам здесь сейчас обещать, что все там с завтрашнего дня или с 26 мая будет повсюду зеленый свет. Я сам предприниматель, возглавлял бизнес-сообщество «Опора России» 2 года, предприниматель рознь. Кто-то занимается цивилизованным бизнесом и платит налоги, кто-то говорит о том, что занимается цивилизованным бизнесом, налоги не платит, но при этом больше всех митингует и жалуется и так далее. И в том, и в другом случае по отношению к правоохранительным органам и к чиновникам есть человеческий фактор. Но точно нужно создавать некие открытые площадки для дискуссии, чтобы возникающие вопросы у предпринимателей решать оперативно. Чего я не сказал? Для начала, чего? Для начала, наверное, все. Ну и 26 мая День предпринимательства. Да, 26 мая День предпринимательства. Мы хотим его сделать таким реально не столько праздником, сколько вот такой площадкой для диалога и для некой сверки часов, чего нам за год удалось сделать, или за какой период, и чего не удалось сделать. Значит, алгоритм какой-то моей работы – это максимальная конкретика. То есть вот, значит, из каждой встречи, из каждого какого-то действия мы должны максимально выжимать эффект времени. Оно очень быстро уходит, поэтому надо всем быть, и в первую очередь мне, естественно, максимально эффективными. Интересный кейс, Александр Владимирович. Made in дрожжевое. Made in дрожжевое? Не, мы уже хэштег запустили «Инвестируй в Удмуртию». Долгое вступление. Я готов ответить на какие-то вопросы, на предложения. Да, ну давайте. Уважаемый Александр Владимирович, в первую очередь я бы хотел вас от лица всех присутствующих предпринимателей поблагодарить за время и возможность. Вы, извините, я вас перебью, вы чиновник, да? Нет, я не чиновник. А кто вы? Я работаю в команде Михаила Александровича Козлова, который вам уже докладывал по проекту «Солнечная энергетика». Являюсь представителем Главской управляющей компании. Просто вы так начали. Атрибуты уважаемые. Нет, спасибо, я пытаюсь шутить немножко. Давайте вы представьтесь и к вопросу, ладно? Федоров Алексей. Да, на самом деле мы хотели бы доложить вам о наших проектах, но формат не позволяет. Если вы не возражаете, мы бы вам презентацию передали на руки. Вот. И по нашим проектам есть 2 вопроса. Первый, он глобальный. Вот вами было озвучено 12 апреля 2017 года и сегодня, что ключевым направлением работы постоянного представительства главы Удмуртской республики будет являться привлечение инвестиций в республику и будет проведено переформатирование работы представительства.
Хотелось бы узнать, в каком ключе будет налажена работа представительства, какие будут реализованы мероприятия и каким образом малый бизнес сможет включиться в эту работу. Это вот первый вопрос. И второй вопрос есть. Вот. Второй вопрос, он затрагивает как минимум два предприятия, которые здесь присутствуют. В настоящее время мы осуществляем подготовку пакета документов по инвестпроекту с целью его включения в перечень приоритетных инвестпроектов в области освоения лесов. У нас проект комплексный, 4 проекта предусматривают лесопереработку и получение продукции с высокой добавленной стоимостью. Вот включение в этот перечень нам позволит обеспечить проект необходимым лесным сырьем. Для формирования пакета документов мы организовали разработку так называемого проекта «Перечень лесных участков». Этот документ разрабатывается на основании данных таксации лесов, срок проведения которой не должен превышать 10 лет. И этот проект должен соответствовать требованиям к составу и содержанию проектной документации лесного участка, который на сегодняшний день уже... Попробуйте срезюмировать. Чего надо от меня? От меня что нужно? Вкратце, мы готовим сейчас документацию. Я это третий раз услышал. Секундочку. Вы хотите заниматься лесом, да. Переработка. Очень крутая тема. Но есть проблема, наверное, Сегодня да? есть Какая? проблема. Это устаревшие данные таксации лесов. И вторая проблема. Возникла законодательная коллизия, когда старые требования утратили силу к этой документации, а новые требования не вступили в силу. В ближайшее время мы подготовим пакет документов, и этот проект должен согласовать Минлес. Но мы выражаем надежду на то, что Минлес пойдет нам навстречу и без излишних проволочек позволит согласовать эту документацию. Вот это вот два вопроса, которые... Да, спасибо, можно не повторять. Алексей, я вкратце отвечу. Спасибо за вопрос о представительстве. Я действительно, я считаю, что это должно быть некое вот офлайн такая окно входа в инвестиции в Удмуртию. Ну, первое, с чего мы начнем, мы все-таки там наведем порядок и сделаем ремонт. Кто был в представительстве? Ну, вот это плохо. Для каждого предпринимателя из Удмуртии, который делает бизнес в Москве, типа Аяс Шабудинов там и так далее, для вас, кто приезжает, должно понимание, что представительство — это то место, где вы можете приехать, у вас будет какое-то там в идеале рабочее место с Wi-Fi и с полным набором каких-то консультаций и помощи. Для этого есть там достаточно территории, но они, конечно, в запущенном состоянии, поэтому первое, что мы сделаем, это ремонт, и сделаем площадь максимально комфортную, удобную для предпринимателей. Это в первую очередь, потому что там много кабинетов у нас таких, значит, для главы. Вот. Это первое. Второе, значит, более подробную такую, значит, план действий мы представим чуть позже, потому что сейчас нужно понять, с кем мы работаем. В том числе и для этого я встречаюсь с вами. Для того, чтобы что-то продвигать, надо понимать, что именно, какие возможности. Перед тем, как там, не знаю, ехать с какой-то миссией и приходить в посольство или приглашать предпринимателей, нужно точно быть уверенным, что законодатели города Глазов, глава города Глазов, значит, правоохранительная система, там, контрольно-надзорная и так далее, готовы содействовать реализации заявленных проектов. Потому что круг, значит, потенциальных инвесторов даже внутри России, он очень большой. Там масса примеров, когда, не знаю, того же Федю Овчинникова возьмите, Додо Пиццы, который инвестирует вообще не через каких-то там андеррайтинговые компании, а через интернет. Это означает, что у людей есть деньги, они хотят инвестировать. Поэтому мы возьмем как минимум месяц, я думаю, 2 месяца на вот такую рекогносцировку, как в армии говорится. И, безусловно, сделаем презентацию и в представительстве, и в Ижевске работы постоянного представительства, значит, Удмуртской республики в Москве. Это первое. Второе, я вам сразу скажу, лес такая тема очень вкусная, но при этом сложная. У меня тут документ на стол перед отъездом там попал.
с просьбой сократить там площади определенные для того, чтобы отдать их под вырубку, я вам сразу скажу, я тему глубоко знаю, я буду очень внимательно относиться лично к этим проектам. Если это все в рамках, так сказать, за экологию, за город, за республику, зеленый свет, будем помогать. Если какие-то нормативные там коллизии, будем их оперативно стараться решать. Здесь вот просто сам буду делать. Но сразу предупреждаю, не дай бог спилить елку и лесовосстановлением не заняться, не пойдет. То есть мы должны не просто заниматься бизнесом, как сказал, да, Мацусита великий, бизнес это нечто такое, что одни делают для счастья других. Давайте думать вот об этом какую-то. Я не говорю, что там во главу угла социальную составляющую какую-то. Нет, бизнес и так является социальным, поскольку он дает рабочие места, платит налоги. Но я думаю, вы меня услышали. Да, конечно. Потому что у меня сейчас больше всего пока проектов, упакованных в красивые какие-то там вещи. Дайте нам делянку, мы спилим, значит, и продадим или переработаем. Я уверен, что это не про вас, можете не оппонировать. Я вижу у вас полная решимость в глазах. Сказать, что да, здесь давайте. расписано то, что мы будем делать. То есть все лесные отходы будут полностью переработаны, ничего не будет оставлено в лесу, ничего не будет выкинуто. Ничего оставлено в лесу? Нет, в лесу. Будем поля делать. Лесовосстановление все предусмотрено. Хорошо. Ну и вот мой коллега Трегубов Николай, он более частный вопрос, тоже связанный вот с промышленной площадкой. Давайте. Да. Вот я как раз инициатор проекта по лесозаготовке и лесопилению. Год назад, честно говоря, не думал, что этим займусь. Год назад был директором этого учреждения, где мы сейчас находимся. Ну, вот пришел в бизнес. В октябре месяце зарегистрировал компанию, но когда пришел на площадку, это бывший Удмуртский завод стройматериалов, который, ну, не так давно, лет 10 назад, успешно развалили. На сегодня там рожки до ножки, стены, крыши без окон, без дверей. Но вот за последнее время мы запустили там линию изготовления погонажа, линию изготовления тамбуратов, ламинирование плиты МДФ, окутывание дверных фасадов. Ну, чего это стоило, конечно. Приходишь в организацию на подключение к электроэнергии, ребят, плати деньги. А за что платить? Заводу 60 лет. Заводу 60 лет, корпуса всегда стояли. А сколько попросили и за какую мощность? 100 киловатт 40 тысяч. 40 тысяч рублей? Да. 100 киловатт? Да. Слушайте, это по-божески, я могу сказать. Вообще, у вас... Я могу рассказать историю. У меня есть очень-очень близкий друг, Андрей Каркунов. Это, может быть, знаете, конфеты, Одинцовская фабрика. Так вот, он ничего не хотел подключать. Ему нужно было с одного юридического лица затухающую фабрику перерегистрировать со всеми подключениями, со всеми возможностями. Значит, ему за вот это сказать, слушай, ну ты по новой подключаешься, значит, получается. Хотя там ничего не меняется. Ему попросили 820 или 830 миллионов. Ну, хотя это, конечно, Одинцово, я понимаю, другая страна. Примерно в такие суммы в итоге и выльются, потому что это только частный случай, это один корпус, мне нужно было подключить, нужно было получить 100 киловатт. Всего у меня потребность там где-то порядка 3 мегаватт электроэнергии. 3 мегаватт? Да. Что это будет по деньгам, но это... А что это за оборудование? Ну, это огромная мощность. Это огромная мощность. Оборудование современное? Порядка 200 тысяч кубометров леса в год. Окей. Вот, ну, такой частный вопрос, небольшой. А в чем вопрос? Вопрос? Стоимость киловатта? Подключение? Нет, но это для всех, когда бизнес начинается, но извините, только пришел, плати деньги, да еще и какие деньги. Ну, смотрите, а как вы предлагаете? Ваше решение? Вот в этом частном случае зачем я должен платить? Если что? 60 лет стоят корпуса, так. Они все время питались от этих подстанций. Так. И сейчас я прихожу, мне платить деньги за то, чтобы... Ну, правда ваша, может быть. А вы дополнительную же мощность берете? Нет? Нет, нет.
То, что подключено, нас та же просят история. 40 тысяч заплати, пользуйся. То же Подключено, самое, все работает, все, собственник счетчики поменялся. есть, кабеля есть, розетка есть. Это что у вас за история такая? Предприятие строительных материалов обанкротилось, сейчас конкурсное производство, там на площадке и муниципальная есть земля, и федеральная, и собственники разные. Собственники друг с другом не могут деловой язык. B2B у них не получается. Ну, Там- а это самое, электричество кто обеспечит, кто подключает? По идее, этот объект, Александр Владимирович, именно подстанция, она социально значимая, и в случае конкурсного производства, в принципе, ее можно забрать в муниципалитет. А сейчас она в собственности чьей? Частный бизнес. Банкротится бизнес, в банкротной массе она сейчас имеется. Ну давайте решение предлагать. Если нужна моя помощь, я буду включаться. Я понимаю, что это бред. Вы, как глава, пожалуйста, что нужно для этого сделать? Ну, слишком частный вопрос, решаем. Не, ну он Да, частный, ну, если это будет хотя бы там 10 рабочих мест, это уже такая история. Вполне себе перспективно. Хорошо, тогда мы пометили, жду от вас решения. Спасибо вам большое. Что еще, да, давайте. Александр Владимирович, меня зовут Макаров Андрей Анатольевич. Я предприниматель, в том числе являюсь как инициатором проекта научно-исторический культурный комплекс РДК. Вы недавно сказали интересную такую вещь о том, что наша Удмуртия, она как бы с точки зрения туризма, комплексное развитие туризма, она как бы мало представлена. Да? И дело в том, что у нас вот в Глазово существует в бумажном виде уже почти 3 года проект, который называется Иднакар. У нас есть федеральный памятник Иднакар, вот здесь в городе Глазово, Вот этот проект мы в течение 3 лет развиваем. Сейчас документы наши находятся в Агентстве инвестиционного развития Удмуртской республики. Вот. Что касается экономики, чтобы вам по этому проекту было понятно, да, то есть я приведу такие 2 примера. Первый, например, Тулбабай. Мы тут говорим по Иднакару, мы говорим не о туризме выходного дня и даже не о республиканском туризме, мы говорим как бы о федеральном и международном туризме в том числе. Потому что, по нашему мнению, у нас там 3 мировых бренда, это Иднакар, Чайковский, Калашников, которые потенциально как бы известны. Вот. Что касается экономики, здесь есть такие цифры. Значит, Толбабай у нас собирает примерно 30 тысяч человек в год. Да? Например, Камский берег, я думаю, вы знаете, он планирует вообще 500 тысяч человек как бы в год выездного туризма собирать. И мы думаем, что наш город Глазов легко привлечет 100 тысяч при реализации вот этот проект по Иднакару, 100 тысяч человек въездного туризма, это легко. То есть каждый оставит по 10 тысяч рублей, это примерно 100 миллионов, как бы город у нас Глазов может развивать, рассчитывать. А сама концепция, она предполагает собой это строительство рядом. Давайте мы не будем углубляться, потому что Вот с голоса. Я понял, у вас что, задача проконтролировать, как у вас проект двигается в агентстве инвестиционного развития? В агентстве находится этот наш проект, Так. но нам хотелось бы, то есть лично мне хотелось бы, чтобы уже на уровне как бы, республики был принято какое-то решение, что да, этот проект нужен. Потому что, понимаете, как бы мы уже 3 года его двигали. А сколько вы финансирования просите? И сколько финансирования вы просите? Ну, там порядка 500 миллионов рублей. И мы в том числе как бы понимаем, где эти деньги искать. Ну-ка. Кстати говоря, по вопросу денег, мы с этим проектом года 2 или 3 назад приезжали в Опору, встречались с вашим заместителем Николаевым, он тоже как бы нам, с Николаевым, он тоже нам как бы дал пару как бы дельных советов, которыми мы, в принципе, воспользовались тоже. А где вы деньги собираете? Вы знаете, где деньги взять? Однозначно, какая-то мелкая часть вот этого нашего проекта, например, построить обзорную площадку там сделать в Солдере. Мы тут платформу привлечь. Ну там порядка 2 миллионов жителей Из города. 500. Ну, значит, нет, ни о чем хотя бы таким образом мы хотя бы привлечем наших жителей города Глазово. Окей, смотрите, хорошо, Да. экономика. Вы хотите деньги из бюджета или чтобы вам агентство помогло привлечь? Мы хотим, чтобы агентство помогло нам привлечь. Да. Второе, мы понимаем, что Росатом в городе Глазове заинтересован тоже. Да, Не, давайте, подождите, слушайте, это опять вот старая лыжня, извините, там, либо бюджет дай деньги, либо Росатом дай. Классно, если Росатом действительно на условиях рынка заинтересуется. Тогда дайте мне... Нас интересуют так условия рынка. Я сейчас проверим, давайте, 500 миллионов рублей, да? Я готов вам их дать. Что вы мне как инвестору дадите взамен? Простая задачка.
Мы, конечно, сейчас обеспечения мы никакого не сможем. Нет. Какой я получил выхлоп от этих инвестиций? Хотя бы перспектива. Смотрите, я 500 миллионов рублей у меня лежит... Секунду. 500 миллионов рублей у меня лежит на банковском счете. Пусть даже не под 10%, там 50%, пусть даже под 5%. 25 миллионов рублей, и у меня деньги живые. 25 миллионов рублей у меня, ну, например, ежегодно в виде минимальных, самых минимальных процентов. 25 миллионов рублей. Вот. А вы мне что предлагаете? Ну, во-первых, надо понять, как бы, зачем вообще вы нам нужны. Я вам даю. Человек вам дает денег. Объясните, Эффективность что с этого использования будет данных иметь? инвестиций ваши спасибо. Смотрите, если вы говорите про классный проект, который стоит достаточно серьезных денег, Мы говорим о том, что вы должны на кончиках пальцев чувствовать цифры. Понимаете? На кончиках пальцев. Вы мне должны от этого начинать. Что вы там 500 миллионов в банке получите 25, а я вам там, наш проект вам гарантирует там 35 миллионов. Но и при этом обосновать. Но у вас не бьется 500 миллионов и 100 тысяч туристов. А это, скорее всего, событийный внутренний туризм. И если мы говорим о международном, то это 2 года плюс, в лучшем случае, если мы там супер будем, вон там, как ваша группа называется, это Прага Лайф, там, например, клип уже сделала. Вот если таких вот клипов они там будут на английском, на немецком, вот при всем при этом у вас не бьется экономика. Давайте еще раз. То, что вы сумма названа 500 миллионов. Это примерно, да? Это примерно сумма. А в агентстве у нас сумма сейчас, которая заявлена, это 150 миллионов и просчитан на возврат этих денег через срок окупаемости 3 года. Меня зовут Андрей Макаров. Андрей, вот поверьте, вот время, которое я здесь трачу, оно у меня очень-очень много всего. Я проявляю к вам уважение и стараюсь быть максимально эффективным. Вы сейчас, извините, не обижайтесь, но вы сейчас встаете и говорите проект, ну, не то что даже на пальцах, даже приблизительно мне не даете какие-то там расклады. Но ведь я все-таки в рио главы. Но вы все-таки себя в первую очередь уважаете и относитесь к этому вопросу серьезно. На чем вы собрались сейчас поговорить? Слушайте, у нас там классный проект, миллиард дай, я там тебе сделаю. Ну, это несерьезно. Давайте, я пометил, но вы в следующий раз, когда будете что-то продавать, ну, подготовьтесь. Я допускаю и уверен, что внутренний событийный туризм – это огромная ниша. Он может давать там 10% плюс к ВРП. Но не так. 500 мне говорите, 150 там заявлено, 100 тысяч туристов и никакой экономики. Давайте дальше. Не обижайтесь, ладно? Просто время очень дорого. Давайте. Приветствую всех коллег, которые здесь есть, большинство я вижу в зале коллеги. Ставьтесь, пожалуйста. Меня зовут Марат Ибашев, я галовский предприниматель, занимаюсь производством наружной рекламы. У меня конкретные вопросы, я вам отдам письмо потом целое, чтобы сейчас время сэкономить. Значит, смотрите, предприниматель на сегодняшний день платит большое количество налогов и различных процентов в различные инстанции. Здесь в своем документе я перечислил, что платит предприниматель. В итоге хочу сказать следующее, что в районе от 20 до 40% от прибыли предпринимательской деятельности я сегодня должен заплатить либо государству, либо в пенсионный фонд, точнее и плюс пенсионный фонд, плюс проценты в банке, которые на сегодняшний день не дают нормальных условий для предпринимательских кредитов. И плюс как физлицо, потом еще я беру ипотеку и опять же огромный процент. В общем, я хочу сказать, что в реальности действительно цифра по налогам доходит до 40% от чистой прибыли. Не от прибыли, а... Причем тут ипотека, я не понял. Что помимо того, что я как предприниматель со своей компанией оплачиваю практически большую часть налогов, еще потом как физлицо, когда я беру ипотеку, мне дают тоже огромный процент. И на сегодняшний день огромная проблема в кредитах для развития бизнеса. Процентные ставки меньше 15 на сегодняшний день я не нашел для долгосрочных инвестиций, например, в недвижимость. Для меня это сейчас крайне острая проблема. Так все-таки налоги большие или кредитные проценты? И налоги, и кредиты. Я вам хочу сказать о следующем, о том, что условия на сегодняшний день для развития малого предпринимательства очень сложные из-за налогов, раз, из-за процентов по кредитам. Окей, хорошо.
Я вам передам письмо. Что-то хорошее есть из всего этого? Да, да. А как же вы все-таки занимаетесь бизнесом-то? Хорошее есть. Сейчас скажу. Вообще, на самом деле, республика очень много работала над развитием малого предпринимательства. Действительно, я могу сказать, что коррупции у нас практически, за 10 лет с серьезной коррупцией я не сталкивался. За 10 лет я не сталкивался с криминалом. С легкой коррупцией. Ну, скажем так. Давление госорганов практически не присутствует. Вот на сегодняшний день помощь бизнесу, она оказывается реальная, и она действительно помогает. Но есть проблемы, в основе которых лежит вот как раз именно налогообложение и, скажем так, банковский подход к бизнесу. И в связи с этим практически ничего невозможно сделать. Вот я в письме здесь подробно очень написал, я вам отправлю. В каком-то мультфильме было, знаете, я не помню, там какая-то там зверушка все пыталась песню хорошую спеть, но заканчивала все равно о грустном. Так я не понимаю, вы вот бизнесом, у вас все получается? Да. Ура! Я внимательно изучу письмо. Послушайте, единственное, у меня большая просьба. Я занимался бизнесом. Я помню, когда брал кредит по 68% годовых и был счастлив. Да, другое время и так далее. Слушайте, могу свою историю сказать. Ну, хватит как мантру повторять, что налоги не те, и то не то, и это не так. Ну, я привезу вам 26 мая предпринимателей, которые делают бизнес без каких-то там баснословных денег. Бизнес, предпринимательская деятельность – это деятельность на свой страх и риск. Почему кто-то что-то должен? Я могу сказать, что налоговая система Российской Федерации в отношении предпринимателей, она фискальная система, она одна из лучших. Не надо себя уговаривать и обманывать. Вы кто-нибудь инвестировал в зарубежные страны? Я не инвестировал, но зато у меня работает 10 человек в Глазове, я им обеспечиваю зарплату выше среднего. Класс. Ну так вы же обеспечиваете. Я хочу, чтобы я не платил 40% от своей прибыли налогов. 40%. Почему? Почему 40% я должен платить? Да. А сколько вы хотите платить? Ну, сколько, скажите, сколько вы хотите платить? Я согласен на 10%. Понятно. Ну, это разговор, я учту. Мы будем разговаривать с... Ну, тогда вы должны главе сказать, знаешь что, значит, вот твои проблемы там с людьми с ограниченными возможностями, значит, с дорогами и так далее, и так далее, и так далее. Мы сами решим. Это, извини, ты куда-нибудь... Вы сами решите? Нет, ну... Да. Ну, то есть, здесь вы должны это понимать прекрасно. Я прекрасно понимаю, что такое социальная ответственность бизнеса. Так. Но когда налоги начинают забирать те деньги, которые нужны на развитие бизнеса, мне сложно говорить о социальной ответственности. Вы поймите, чтобы заняться на сегодняшний день бизнесом, малым бизнесом в нашем городе Глазове, нужно влезть в неплохие долги. То есть процент за официальную обналичку. А другие способы вам Понятно. известны? Хорошо, спасибо за информацию, мы изучим, учтем. Спасибо. Да, давайте, потом девушка, ну да, девушке дадим возможность. Здравствуйте, Галина, туроператор, Глазов тур. Продолжая тему туризма, я хотела бы озвучить такую проблему, которая существует. В настоящее время очень большое количество туристов обращаются, майские праздники, тур выходного дня. И когда мы мониторим цены, которые предлагает конкретный ЖЭСК, это слишком высокий ценник для туристов. Даже не рассматривая объездной туризм из других республик, Татарстан 4 место Казань занимает, да, по туризму, у нас где-то около сотни, там где-то там за пределами. И в результате туристы у меня уезжают Нижний Новгород, Волгоград, они у меня и Дивеево посещают, Болдино. То есть ценник для них на выезде гораздо выгоднее, чем нежели ценник здесь, в Удмуртии. Когда созванивались мы с Министерством по культуре и туризму, я думаю, что мы с вами еще встретимся 29 числа, апреля, все заявляют, что да, ценник невероятно высок, и поэтому привлечь туристов других республик вообще невозможно. Просто это для людей это невыгодно. Даже может быть интересно, но невыгодно. Я хотела бы спросить, возможно ли какие-то наметки по взаимодействию, например, со структурами, по приему, например, туристов, с теми же самыми гостиницами, какая-то дотационная система, транспорт. То есть понятно, что цены в том же самом, когда мы принимаем гостей в Ижевске, в парке не размещаются или в Амаксе, да, то ценники, они, собственно, распространяются, они есть, и они на всех действуют. Возможно ли какое-то правительственное взаимодействие для того, чтобы поток туристов из других республик был больше? Но это деньги. Поэтому... То, что это деньги, вы совершенно правы. Спасибо за вопрос, вообще за то, что вы вопрос поднимаете. Смотрите,
Но гостиничный бизнес тоже бизнес, и они в рынке. Если у них заполняемость 82-83% плюс, то у них все хорошо. У них нет заинтересованности давать какие-то специальные пакеты. И то есть специальные цены в пакетном предложении. Мы должны это понимать. Казань, хорошо, что вы ориентируетесь на Казань. Я от первых дней сказал, что мы должны конкурировать с Татарстаном и с Москвой. Мы пока на 59-м месте по теме въездного туризма. Но я могу сказать, я давно очень знаю Казань и Татарстан. Из 37 муниципальных образований я объездил 32. От Сабинского района до Дрожжиного. И знаю, как они развивались. У них примерно та же история была. У них там из 5 основных гостиниц в Казани разрослось, я даже сейчас посчитать не могу. Но почему? Потому что спрос рождает предложение и наоборот. Это параллельный процесс. Если у нас будет больше и больше появляться событийного туризма, мест для туризма внутреннего, это так или иначе будет провоцировать, не провоцировать, а создавать побудительный мотив предпринимателя открывать гостиницы. И тут невозможно отрегулировать какие-то тарифы и сказать, вы знаете, вы для этой категории туристов, делайте, пожалуйста, скидки. Мы будем пытаться, смотрите, мы для этого и собираемся, в том числе 29-го. У меня большая просьба, любые свои инициативы, мысли, сравнительный анализ от руки на А4, Word, еще как-то направляйте, обменяемся. Нам нужна обратная связь, чтобы ее потом из этого какой-то лепить продукт. Но основа проблемы сейчас в этом, низкая конкуренция, если мы говорим гостиничный комплекс, то, понятно, сколько у нас там гостиниц в Ижевске, таких там, несколько, да, и мы уже задумываемся, я предполагаю, что у нас будет в 2018 году по спортивному туризму, мы уже понимаем, что у нас будет проблема с гостиничным комплексом, и параллельно начинаем уже сейчас думать о том, чтобы инициировать среди предпринимателей, может быть, какая-то программа будет, кто готов там какие-то мини-гостиницы делать и так далее. Но, тем не менее, я вопрос этот изучу. Нам, конечно, нужно конкурировать за наших граждан, которые уезжают там, в другие субъекты, оставляют деньги там. Я задам вопрос каждому владельцу гостиницы, могут они какие-то делать специальные цены на какой-то период, еще что-то. Майские праздники. Там был маршрут Карамас-Пельга и Сарапул. И по ценнику это выходило 11 900 человек на 3 дня. И они уехали за 10 300 в Нижний Новгород, Болдино и Дивеево. Это очень классная, вкусная история. Смотрите, иногда это маркетинг. То есть за 10 300 они уехали, они получают набор каких-то опций, каких-то эмоций, продуктов. За 11 700-600 они тоже получают набор. Нам нужно сделать так, чтобы они купили не даже за 11 700, а за 12,5. Но там будет какая-то уникальная история. Проблема просто в том, что невозможно собрать большие группы. Все возможно. Не говорите никогда себе невозможно. Нет, в данном случае. Мы созванивались с операторами Ижевскими, которые принимают. Они говорят, вот у нас 2 заявки, а автобус надо укомплектовать на 30 человек. То есть у меня-то вопрос такой, возможно ли взаимодействие с правительством? Невозможно, а нужно, обязательно. Что вам надо? Расскажите, как вы продвигаете вот эти туры? Какой у вас там бюджет и через какие коммуникации вы продаете эти туры? В большинстве мы работаем со школьниками, выходим на собрания, родительские. С коллективами работаем, по району тоже ездим, то есть у нас заявки поступают, и так или иначе люди все равно знают, приходят, уже не первый год в офисе в центре города занимаем, и город маленький, у нас тут больше из уст в уста. Люди знают, приходят и всегда задают вопрос. В общем, нам нужно этот вопрос решать. Спасибо за такую инициативу. Еще раз говорю, если любые какие-то будут предложения, мы готовы внимательно осмотреть. Наверное, я буду делать какой-то такой открытый оргкомитет по этой теме. Мы уже запустили открытый оргкомитет по вопросу благоустройства придомовых территорий городского пространства. Наверное, и по этой теме, по развитию внутреннего туризма, внутреннего событийного туризма мы тоже будем делать, может быть, с вашим участием. Окей? Спасибо. Да, давайте.
Меня зовут Олег Лебедев, я из Вятской области. Если едешь, там невозможно вообще проехать, если туда, наверное, знаете. А когда заезжаешь в Кировскую область, там идеальная дорога и, в принципе, все нормально. Просто какие-то сроки или какие-то даты, что-то известно вообще по финансированию, потому что там вроде говорили федеральные деньги какие-то выделяются на эту дорогу, но так и почему-то не выделили. Сейчас я не могу сказать ни о каких сроках. Если вы следите за событиями, связанными с моим предшественником, вы понимаете, что в хозяйстве дорожного и транспорта у нас там очень много проблем. При этом я не хочу спекулировать на этой теме, не хочу ее касаться. Мы разбираемся в ситуации и с бюджетом, и с планами, поэтому ничего сейчас говорить не буду. Просто я к тому, что безусловно, предприниматели работают в Кировской области, и логистика очень в этом плане сложна. Мы буквально туда... Я вас услышал, понимаю, вы правильно вопрос задаете, это объективно, и у нас и с Пермским краем работает, и с Татарстаном там более-менее. Ну, в общем, мы вот эту карту проблем дорожных знаем. Но я просто не могу сейчас все подробно озвучивать, но там есть такие организационные, управленческие у меня сейчас вопросы, которые мне нужно решить. Я думаю, что 2-3 недели я разберусь с этим блоком, и у нас будут какие-то уже реальные планы. Деньги есть, но они уходят там на ремонт, пока на капремонт практически ничего. Я был в Москве, был в Министерстве транспорта. В общем, мы ведем там переговоры, достаточно тяжелая такая работа. Я не буду вас в нее погружать, это моя обязанность, у вас еще тяжелее работа. Но я вас услышал. Как только я буду понимать, я вам позвоню и скажу, не переживайте, в следующем году будет дорога. Опять же, в поддержку своего коллеги Марата, в плане налоговых отчислений и тому подобное, здесь даже может быть смысл не в том, что мы платим много, немного и так далее. Просто если даже сравнивать с соседними республиками, то же самое Татарстан, Пермский край и так далее, просто у меня есть знакомый предприниматель, так сказать, называть не буду кто, но они преднамеренно регистрировались в соседнем регионе для того, чтобы уйти от таких налоговых ставок, которые здесь у нас в Удмуртии. Соответственно же, опять же, они платят деньги, налоги туда, а не сюда. То есть можно как-то пересмотреть те же самые моменты по выравниванию вот этих налоговых ставок. Ну, во-первых, да, я вам могу точно сказать, что ваш коллега-предприниматель, он на 99,9 точно не из рекламного бизнеса, а скорее всего из производственного, промышленного. Карту возможностей и инструментария Татарстана я знаю наизусть. И это иллюзия, и не попадайтесь на тему, что, знаете, там, занимаешься перевозками или рекламой, или услугой, или торговлей, получаешь в Татарстане великолепные условия. Ерунда полная. Да, у них очень классные условия, они занимаются там, значит, переманиванием предпринимателей, которые что-либо производят. И вот мы сейчас боремся за одного предпринимателя, который фактически вошел в Елабугу, в этот промпарк знаменитый Татарстана. Ну, есть у нас шансы, что мы его вернем все-таки, и он будет в Удмуртии. Но вы правы в чем? Конечно, нам нужно конкурировать хотя бы по ПФО в фискальной в системе. Очень сложная история, потому что налоговых и неналоговых платежей в Татарстане порядка 440 миллиардов, а у нас около 140. Потому что многие, может быть, там как раз. Нет, они начинали это существенно раньше. У них другой был статус, и они получили федеральный бюджет для города Иннополис, город, 15 миллиардов рублей. Сейчас это не представляется возможным. У нас сейчас совершенно другие ресурсы. Но это разговоры там для бедных. Я не собираюсь тут, так сказать, оправдываться, что очень тяжело и так далее. Мало времени прошло, чтобы я вам что-то тут анонсировал. Давайте вместе делать дорожную карту. Если мы поймем, что с главой, с вами, что здесь вот место для туристического кластера, то, конечно, будем добиваться, чтобы те компании, которые приходят с инвестициями, с деньгами, получали в том числе и налоговые фискальные преференции на какой-то определенный срок. Это естественно. Но это должно быть очевидно, как и в Татарстане. Вы думаете, там вы заявились и вас забрали? Ничего подобного. Там есть определенные критерии. Это рабочие места. Это прогноз по развитию предприятия, там,
3, 4, 5 лет плюс, сколько он будет платить налоги. Мир, он от Дубая, Сингапура до Татарстана и Москвы, инструментарий примерно одинаковый. В чем большая разница? Это в желании власти. Помогать бизнесу или нет. Вот здесь, ну да, это конверсия в отношения. Вот если, значит, Рустам Нургалиевич Миниханов готов сам прилететь на переговоры со средней компанией, может быть, даже уже не важно, что там по налогам. Если Якушев, Тюмень с Шумковым, вице-губернатором, сами летают и обзванивают и так далее, и так далее. То есть, ну, здесь желание у нас точно есть, а по возможностям, по условиям будем работать вместе с вами, думать. Да, есть еще вопросы, коллеги? Давайте. Меня зовут Александр. У меня скорее не вопрос, а предложение. Мы, значит, хотим запустить проект по производству тренажеров для инвалидов. Вот. И, соответственно, столкнулись с такой вещью. Нам надо пройти сертификацию в Министерстве здравоохранения, чтобы попасть в программу оплаты этих тренажеров через фонд КМС. Вот. И хотелось бы, знаете, вот как в фонде моногородов есть куратор от каждого города, который претендует на территорию на торг. Вот, соответственно, хотелось бы тоже, вот, чтобы вы сделали какого-то куратора, ну, например, по северному кусту, там, по южному кусту, который бы мог собирать, значит, проблематику с этой территории и после этого через, значит, госуслуги как-то решать данные проблемы, если, конечно, это связано с госуслугами. Вот такое вот предложение. Так и будет, вы абсолютно правы. Спасибо. Коллеги, да, давайте. Вы долго решались. Марина Улька, скажите, пожалуйста, значит, на сегодняшний день, значит, есть понятие социальный бизнес, да, то есть, когда люди занимаются чем-то, то есть услуги какие-то оказываются населению. Вот, скажем, для организации там, частных детских садов, организации дополнительного образования, да, предусмотрены, ну, то есть, когда мы говорим о том, что какая есть вообще государственная поддержка, скажем, да, предпринимателей в этой области. Все говорят, так и что, вы открываете НКО, получаете какие-то гранты там президентские и так далее. Ну, во-первых, знак вопроса, насколько вообще реально получить какой-то вот грант президентский, скажем, да, какому-то молодому НКО. Вот. И всегда говорю, а для чего, если предприниматель, который реально готов просчитать, ну, скажем, просчитать, сколько необходимо вложить, да, есть потенциал для того, чтобы получать прибыль, создавать новые рабочие места, быть полезным, как говорится, обществу, да. И вот есть ли какие-то государственные программы поддержки на сегодняшний день, ну, кроме там кредитования с заниженной ставкой или еще что-то. То есть, скажем, именно на создание, на открытие. Если вы конкретно по дошкольному образованию? Не обязательно, не только дошкольное. Это может быть центр дополнительного образования. Да, хорошо. Ну, то есть про детей, в общем. Да. Давайте тему НКО. Вот руководитель гранта-оператора президентского «Перспектива». Вы, наверное, знаете. Нет? Да. Вот, Александр Свинин. Просто насколько это реально? Это абсолютно реально. 200, сколько у нас проектов было? 289. 289 проектов, такие как вы. То есть, или по России? Да нет, по России. Я бы вот счастлив был, если бы... что по России много, насколько реально получить там вы знаете, маленького городка под небольшой проект. Так там 289, 80% это даже не Глазов, очень крупный город. Да. Там села, деревни, очень маленькие населенные пункты. А если у вас есть такая, может быть, предубеждение, что грант получить сложно, невозможно и так далее. Дефицит качественных программ и качественно оформленных. Дефицит огромный. Мы, ну в смысле мы, вот Александр, вручную помогали людям формировать пакет документов. Понимаете? Даже шли там на небольшие нарушения, срок сдвигали. Мы понимаем, что проект классный, но ему надо, по-моему, хотя у нас это в функционале не было. То есть теперь мы знаем, куда обратиться. Нет, проект «Перспектива» уже не грант-оператор, там есть единый грант-оператор, я не знаю, как он будет работать, но у нас есть какая-то программа. Это в рамках государственной поддержки предпринимателей. То есть вот НКО смотрите, все понятно. Я имею в виду... НКО чем проще, вы знаете, льготное налогообложение, упрощенка.
Это первое. И, конечно же, регуляторика совершенно другая. Это первое. Второе, но есть осязаемая какая-то история, грантовый фонд президента, есть какой-никакой, но фонд даже в республике. А что касается бизнеса, ну вот сложный бизнес. Если вы уверены, у вас есть опыт, и вы просчитали. У меня сестра занималась этим, значит, бизнесом. Ну, в общем, я не могу сказать, что у нее прям очень-очень хорошо пошло. Просто в своей статье вы как-то говорили о том, что вот одно из направлений... Да, совершенно верно. У агентства стратегии... Да. Если вы... Это может стать там небольшой, но тем не менее программой поддержки города Глазово. И, конечно, мы здесь, если у вас это будет не один проект, а там несколько, и это будет решать, например, проблему доступности дошкольного образования, дополнительного образования, то, конечно, мы будем стремиться идти на то, чтобы софинансирование как-то находить и под эту программу для предпринимателей. Что это будет? Там, не знаю, субсидирование процентной ставки или льготная аренда или еще что-то, я не знаю. Это вам нужно здесь совместно это решить. Программы делаются не кем-то, вот опять возвращаемся в Татарстан. Они были застрельщиками, инициаторами многих-многих классных программ. Когда настал кризис 2008 года, они вышли с программой «Лизинг-грант». Убрали всякие там другие программы, сконцентрировались на тех, кто хочет что-то производить. До 50% республика за счет денег в лизинговую компанию финансирует, а дальше лизинговые платежи. Я видел такие проекты. То есть вы делаете программу, ту программу, которая для вас, для вашего города, она актуальна. Мы готовы в этом смысле поддерживать. Для начинающего бизнеса 300 тысяч есть через Минэкономики? Уже, по-моему, нет. Я точно не уверен, но была такая программа, как оказалось, к сожалению, не очень успешная. В прошлом году была. Ну, вы знаете, если мы зададимся вопросом нашему Министерству экономического развития, господин Зайцеву, а какой выхлоп от этого, получим ли мы ответ? Поэтому здесь рассеивать, я противник вот этих вот раздач безвозмездных. Это вопрос как раздавались. Слушайте, но это понятно, это уже притча во языцах. Вы знаете, что самое интересное происходит? У меня десятки таких случаев, когда вот он рядом, плечом к плечу, предприниматель топит против главы города или региона. Меня поставьте, я сейчас здесь порядок наведу, становится главой города, и потом количество жалоб кратно. Поэтому это все такие вот истории, смотря по какую сторону баррикад. Я ни в коем случае не хочу здесь никого. Ну давайте вот в адрес чиновника, там, кому, как раздается коррупция, надо с ней бороться, чтобы все было прозрачно. Хотелось, чтобы повышалась эффективность освоения этих денежных средств, Будем бороться за эффективность однозначно. Вы правы. Да. Сейчас можно, женщина? Наталья Богданова, исполнительный директор мебельной компании «Мама». Мы специализируемся на... Мебельная компания? Мебельная компания «Мама». Класс. Да. Мы специализируемся на выпуске корпусной мебели и вывозим ее за пределы нашей республики. То есть инвестируем деньги в свой город. У меня такой вопрос. Вот сегодня мы говорили о том, что возможность получения помощи от государства, а мы используем ее, пользуемся этой помощью. Надеюсь, что город чувствует в этом отдачу. Я делю на две части. Это финансовая помощь и организационная помощь. Вот в 2015 году мы воспользовались такой поддержкой регионального центра инжиниринга, которые оказывали помощь в написании программ модернизации производства и определяли индекс технологической готовности. То есть к нам сюда с Москвы приезжали специалисты и проводили конкретный аудит нашей компании. Вот эта помощь регионального центра инжиниринга именно для производственных компаний, она является очень мощным толчком для развития. То есть это нам позволило зайти в достаточно крупные сети, потому что после этого аудита мы поняли, что у нас настолько мы готовы к инвестиционной деятельности, к модернизации, что мы очень смело пошли вперед. На сегодняшний день у них очень много форм поддержки бизнеса, но вот когда в этом году я перезвонила и узнала, какие формы в этом году предусмотрены, мне сказали, что, к сожалению, инвестирование деятельности регионального центра инжиниринга в этом году не будет.
То есть я считаю, что когда существует помощь в виде конкретных дел, то есть, например, проведение финансового аудита, проведение индекса технологической готовности, от этого толку даже больше, чем когда дают деньги. Потому что мы получаем 200 тысяч, и мы их фактически используем за 1 минуту. Когда мы получаем организационную помощь, она у нас очень долгосрочная. То есть я считаю, что если бы у нас не было встречи с РЦИ, возможно, мы бы сегодня уже закрылись. Но на сегодняшний день мы продолжаем удерживать, у нас 65 человек трудится на предприятии, мы выплачиваем вовремя заработную плату, и нам удается с этим нелегким временем справляться. Поэтому у меня просьба РЦИ нужно развивать, и нужно, чтобы они выходили именно к производственным. Это республиканский наш центр, да? Да. На сегодняшний день он есть, но он вот эту помощь не оказывает. Я считаю, что эта помощь гораздо действеннее, чем давать деньги. Деньги надо давать, деньги давать надо, но вот эту помощь ее нельзя останавливать. У них действительно заложены средства только на консультационную работу, на помощь в подготовке бизнес-плана, на оценку технологической эффективности, там, готовности. Я вас услышал. Смотрите. Не все об этом знают, у них не хватает. Мы соберем, мы изучим их деятельность. Если у них вот такие успешные проекты, я вам гарантирую, что они будут работать 100%. Мало того, если вы считаете, что в деятельность этого РЦИ надо добавить какими-то дополнительными компетенциями, говорите. Вот то, что вы сказали, это просто можно вывешивать на плакат. 100%. Знания, технологии, значит, знания менеджерские, управления – это самый главный капитал. 200 тысяч, 300 тысяч рублей, стартовать на них или там, ну, закройте какой-то кассовый разрыв. Вы абсолютно правы. И спасибо за такой вопрос. Мы прям буквально сегодня, значит, это отработаем. И еще я хочу сказать, у меня есть очень хорошая, замечательная знакомая моя, Надия Черкасова, член правления ВТБ-24. Она мама, топ-менеджер крупнейшего банка, прекрасный вообще человек. Они в опоре России, ну, дело не про опору России, они вообще просто затеяли такой большой-большой проект женское предпринимательство. Мама предприниматель. Они достигли сами вот на своих, так сказать, инициативе огромных там успехов. Они в Чили выиграли какие-то там премии на международных там форумах и так далее. Мы с Игорем Ивановичем договорились, что сделаем пилот, специальные какие-то программы для женщин-предпринимателей, которые там, особенно в жизненной ситуации и так далее. Я всех наших замечательных мам-предпринимателей привезу сюда. Они будут 26 мая. 26 мая вот они будут. Может быть, мы отдельную сессию. Я вас попрошу в Ижевске. Это такой рок-н-ролл, там такая энергетика, это замечательные вообще предпринимательницы. Ну вот просто это вот про налоги они вам все объяснят. Когда большие налоги, а у тебя еще ребенок, и ты одна и так далее. Хорошо, если муж, хоть это, да, а еще не, ну и прочее. В общем, я вас очень попрошу, мы контактами обменяемся, чтобы как-то с нашей стороны, потому что я предполагаю, что я хотел бы, чтобы Удмуртия была пилотным регионом в какой-то программе для женщин-предпринимателей. Коллеги, у меня есть возможность на 1-2 вопроса, и мне пора на следующую встречу ехать. Ну давайте экспресс. Вы сейчас там вот Папахача, давайте с вас. И вы предприниматель? Я не предприниматель, и тем не менее меня интересует вопрос. Командир оперативного отряда города Глазго Алексей. Вы за порядком следите еще? Мы помогаем нашим правоохранительным органам следить за порядком. Отряд наш существует на протяжении 27 лет уже, и 20 лет отряд существовал на основе. Последнее, с 2008 года как раз, возмездная основа начала утекать, потому как отряд существовал на пожертвования наших предпринимателей. Кто давно бизнесом занимается, я думаю, помнит еще те времена. Вот. С 2008 года, соответственно, после кризиса предприниматели уже не имели такой возможности, и, к сожалению, отряд начал затухать. С прошлого года мы отряд возродили, и
соответственно, возмездная основа, она более эффективна, нежели чем безвозмездная. А министерство республики, то есть на возмездной основе, то есть люди, грубо говоря, получали финансовое вознаграждение за то, что они выходили на охрану порядка. Возмездная основа? Вот. Нет, вы просто так... Или я слишком долго. С прошлого года Министерство республики нас пытается убедить в том, что мы добровольная организация, и мало того, что мы не имеем права получать какое-то материальное вознаграждение, мы еще и сами должны вкладывать в это. Эта информация была из Министерства республики. Какого? МВД. Вот так нам объяснили. Вопрос в чем? Готова ли республика, как раньше, оказывать поддержку таким некоммерческим организациям? И на что мы можем вообще рассчитывать? В прошлом году деньги все-таки выделялись, но выделялись они в рамках целевых субсидий на материально-техническое обеспечение. Да, я понял ваш вопрос. Смотрите, я цинично вам отвечу. В настоящий момент. Пока в республике есть граждане, которые трудятся, но за свой труд получают меньше МРОТ, я сейчас с этим буду разбираться, у меня много жалоб. Ну, и я как глава буду экономить, и правительство будет экономить. То есть, вот, ну просто поймите. С другой стороны, я в Краснодарском крае, ну, в Краснодаре большую часть прожил, и я видел, как Александр Николаевич Ткачев возродил казачество. И это очень успешный опыт, действительно успешный опыт. Криво начиналось, значит, но сейчас это то, что действительно, как ни странно, является основой правопорядка. Такого вот. Я заинтересован, если у вас есть такие инициативы и так далее, но давайте будем смотреть и над формой, и над бюджетом, и это точно вместе с главами, не с бизнесом. Вот я бы хотел, чтобы бизнес все-таки либо вкладывал в свое развитие, либо если ну, у нас есть много, значит, людей, которые нуждаются реально в помощи. Я не буду перечислять, вам это понятно. Судя по вам, вы здоровые молодые парни, наверное, не самые нуждающиеся. Я извиняюсь, это цинично звучит, но я просто лучше буду говорить прямо и понятно, чем вот это вот кручу-верчу. Я заинтересован в таких некоммерческих организациях, но в настоящий момент с долгом республики почти дефолтным, это 100% от доходов. Понимаете, да? Но, я думаю, будем в коммуникациях. Давайте еще вот вы и вы, да, и все. И очень серьезно, потому что... Совсем горим? Да. Окей, давайте. Я постараюсь очень кратко, конечно. Дело в том, что мне хотелось бы немножко сказать о работе фискальных органов. Потому что я работаю уже очень давно. А чем вы занимаетесь? Мы занимаемся. У меня 3 предприятия. Мы, значит, занимаемся оптовой торговлей. Я Целоусова Валентина Павловна, директор этого предприятия. Дело в том, что вот в этом году у нас была налоговая проверка. Да? Проверяли 13, 14, 15 год. В 2013 году лимит по упрощенной системе налогообложения был всего 60 миллионов, без всякого дефлятора. И вот при проверке налоговые органы нашли у нас ошибку бухгалтерскую, и она составила всего 35 тысяч, то есть 60 миллионов и 35 тысяч превышений. И вы знаете, они какой начислили нам налог? 11 миллионов. Это у меня, так вот, например, когда я получила эти документы, у меня просто волосы стали дыбом. Понимаете? Дело в том, что не просто так. Дело в том, что еще мы когда просмотрели все документы, то есть они даже не очень, они не объективно подошли. То есть там, значит, не учли суммы, значит, то есть они полностью вот в НДС по обороту 18%. Простите, я вас понял. Я не буду так это, как бы все это конкретизировать. Я просто хочу сказать, что, конечно, мы будем писать исковое заявление, но дело в том, что мы уже 20 лет работаем, и у меня вот на территории нашей базы было очень много предпринимателей, да. И уже не осталось ни одного предпринимателя. Налоговые нашего города Глаза уничтожили всех. И очень многие предприниматели, они зарегистрированы в Кирове, в Перми, в Москве.
очень много. Громче не надо, я вас слышу. Да, я вас перебью. Вы... Я очень эмоциональна, вы меня извините. Да, конечно. смотрите, вы... Я хочу сказать, что просто для того, чтобы бизнес работал, чтобы налоги оставались в городе Глазове, да, нельзя так кошмарить. Вот говорил Дмитрий Анатольевич, что кошмарит бизнес. Наша налоговая просто кошмарит бизнес. Мы по третьему кругу заходим. Не раскачивайте себя, пожалуйста. Вы правы, остановитесь. Я вам отвечу. Я еще раз... Мы сейчас разговор закончим. Вы меня не слышите? Слышу. Да, давайте попробуем, я вам отвечу. Да. Или вы будете дольше меня убеждать в том, что здесь нельзя бизнес делать. Да, Смотрите, мы встречались с главой нашего налогового ведомства и обсуждали как раз этот вопрос. Я посмотрел статистику по миграции бизнеса. Она действительно к нам с большим знаком минус. Я для этого с вами встречался, наконец-то дошли до вопроса ключевого для меня. Значит, я разберусь по вашему эпизоду. И мы пригласим на совещание вашего налоговика из Глазова и попросим представить все сейчас дела в производстве. Это мы сделаем, решим. Но с другой стороны, можете мне сказать, вот у вас 60 миллионов и 35 тысяч. Да. А какой должен быть вот хвостик, какой он должен быть, чтобы налоговая... 60 ровно миллионов должно быть. Нет. Какое допущение, чтобы налоговая, увидев нарушение, прощала? И не начислял налог. Нет, дело в том, что у нас дело в том, что мы со многими позициями не согласны, и не согласны объективно. Дело в том, что они это завысили. Хорошо. Они просто завысили. То есть у нас сумма фактически, она не превышает лимит. Я мы не соскочили с вас услышал, мы разберемся. Давайте ваш вопрос и ваш, и дальше. Да. Саламатов Андрей, занимаюсь лесом. В 2001 году зарегистрировался. Аренда леса в данный момент у меня в Ярском районе. Купил разваленный полностью Ярский леспромхоз, плюс американец там был Харли. Это все как бы моей собственности сейчас. У меня 43 тысячи аренда леса, 43 тысячи метров по году. У меня большое как бы развитие, в общем, оборудование там и так далее. Мне нужно необходимо еще увеличить сырье, то есть сырьевую базу, лесосырьевую базу. А в Ярском районе ее сейчас в данный момент нет, только получается в Глазском районе ни одного арендатора нет. Был арендатор раньше, лет 5 назад. Вопрос ко мне какой, я вам что могу сделать? Мне нужно помочь, может быть, с сырьевой базой, с лесосырьевой базой. Скажите, чем помочь? Я с голоса вам не могу сказать. Потому что 180 человек. Но мы же сейчас не пойдем там отмерять. Ну, давайте. Возможно, вот это да. нет, потому что я не знаю. Представляете, вот еще не успел разобраться, возможно это или нет. Потому что расчетная арифметика, она не вырубается у нас внутри в данный момент. Третий раз повторю. Я пока не могу вам ответить, возможно это или нет. Хочется помочь, но у меня нет этой информации. Ну, сразу давайте в заключении. Да. Татьяна Голованова, действующий полигон, обслуживает мое предприятие. То есть я думаю, достаточно тема грустная, я постараюсь лаконично. У меня скорее не вопрос, а просьба, и даже не в помощи, а в контроле. То есть на сегодняшний день не единственный город в республике, буквально информации в 3 секунды, а еще Воткинский Сарапул обслуживают полигоны, которые не в реестре. То есть теоретически ежесекундно находятся под угрозой административной ответственности. Да. Хуже, что и не только я, как осуществляющий эту деятельность, но и все те контрагенты города, которые ко мне везут и района, они тоже под этой же угрозой. Но в особой ситуации, понятно, город Глазов, поскольку транспортное плечо до полигонов, которые в реестре, это ближайший Ягбодье 150 километров, но там достаточно высокий тариф, и Ижевский еще дальше, соответственно, но ниже тариф. Принципиальная ситуация обострилась сегодня таким образом, что вы, наверное, наслышаны, что у нас тут, как говорят сейчас, конкурентский для меня проект должен был осуществиться и строиться, уже строится полигон в Малокожельском. Но на сегодняшний день волна народная, подчеркну и ответственно заявляю, не конкурентная борьба с моей стороны, а все-таки население, поднявшееся, поскольку Сянинский водозабор, снабжающий город, рядом находится. Но вот в этой конкурентной борьбе сейчас случилось то, что Росприроднадзор, и в общем ответственно вот в таком количестве людей заявляют, что Минприроды весь предшествующий период и особенно сейчас принимает активное участие, ну, наверное, некрасивое слово скажу, но все его поймут, в крышевании этого проекта. И в данном случае, наверное, в той информации, которая сейчас и в отношении нашего объекта, то есть уже сейчас доводится до информации. Мы сейчас все-таки
взяв в руки все то, что можем, и видя перспективу, что, возможно, в Кожеле, в этом Новокожельском полигон не будет построен, или, правильнее сказать, будет остановлено строительство, мы ответственно, пытаюсь заявить, что готовы за год привести в соответствие все то, что, по мнению Росприроднадзора, у нас не в соответствии, но я до сих пор 3-й год пошел и не могу понять, почему я не в реестре не соответствую. Но суть заканчивается в том, дайте справку, мы разберемся. Я понял, да, суть в том, что я сейчас нахожусь вот в результате этой борьбы, то есть там поддержка, а я как камень преткновения. Я нахожусь в проверке Росприроднадзора, которая заканчивается уже после месячного продления 10 мая, и результат этой проверки – остановка. То есть они меня реально могут остановить. Нет альтернативы в городе в Глазове вообще. То есть, в принципе, мы понимаем, что отходы – это такая тема, которая будет через неделю. Да, я почему все-таки думала, но обратилась, при активной участии главы, я боюсь, что он не справится при той поддержке сверху, которая идет. Я уже проникся темой, мы поговорим с главой. Да, я готова в любой момент дать полную информацию. Городская дума тоже подключилась, обращение уже направлено Савельеву и руководителю. Я все расскажу. Все, то есть... Коллеги, мне надо ехать на следующую встречу. Вам спасибо за... да, мы постараемся какие-то системные делать такие, может быть, не с моим участием, встречи, диалог с предпринимателями. По всем вопросам, которые мы сегодня обсудили, особенно в части налогов и центр инжиниринговый, в ближайшие дни отработаем. Спасибо.